Банан– это плоды травянистого растения банан, которого высоту достигает 6-9 метров. Банан представляет собой вытянутый цилиндрический плод формы банана, похожий на полумесяц, с плотной кожурой и нежной мякотью. Родина банана является Юго-Восточная Азия. В состав данного фрукта входит множество полезных веществ, как бета-каротин, пектин, витамины В1, В2, В6, С, ПП, а также калий, кальций, магний, железы, фтор, фосфор и натрий, фруктоза и клетчатка. Банан полезен на работу сердечной мышцы, снижает уровень плохого холестерина и улучшает работу желудочно-кишечного тракта. Бананы поднимают настроение и способствуют профилактике возникновения стресса. Также бананы полезны при кашле. Банан обладает способностью обволакивать слизистую человека. Это максимально эффективно смягчает ее, снимает ощущение першения в горле, устраняет любой кашель. В этом видео вы узнаете лучшие рецепты от кашля с бананом. Прежде чем начать, я прошу вас подписаться на канал и поставить лайк. Первый рецепт называется лечебный банановый коктейль. Для его приготовления нужно очистить от кожуры один спелый плод банана и оставить только его мякоть. Мякоть нарежьте кусочками и сложите в блендер. Измельчите мякоть банана в пюре. Слейте в пюре в стакан и залейте горячим молоком. Такой коктейль нужно принимать 1-2 раза в день перед сном. Второй коктейль называется банановый коктейль с медом. Для его приготовления вам необходимо 1 банан, мед и молоко. Очистите банан от кожуры. Мякоть нужно измельчить в блендере. Полученное пюре нужно смешать с молоком или горячей водой. Нужно тщательно перемешать и добавить 1 столовую ложку натурального жидкого меда. Данный коктейль мы рекомендуем принимать каждый день при лечении кашля перед сном до выздоровления. Следующий коктейль называется банановый коктейль с корицей и медом. Для того, чтобы приготовить данный коктейль, вам нужно 1 свежий банан, корица, мед и молоко. Первым делом нужно очистить банан от его кожуры. Мякоть измельчите блендером. Полученное пюре смешайте с горячим молоком. Тщательно перемешайте коктейль и добавьте 1 столовую ложку натурального меда. Добавьте немного корицы. Четвертый рецепт называется банановый коктейль с какао и корицей. Для приготовления вам необходимо банан, какао, молоко и корица. Очистите банан от кожуры и измельчите в блендере. Перемешайте с горячим молоком. Добавьте в коктейль 2-3 стакана какао и тщательно его растворите на огне и выключите плиту. Добавьте пару щепоток корицы. Можете также добавить сахар и мед по желанию. Пейте данный коктейль на ночь. Банановое пюре. Для приготовления данного пюре вам необходимо бананы и сахар. Очистите банан от кожуры и измельчите блендером. Смешайте пюре с сахаром и добавьте 1-2 столовые ложки меда. Полученное пюре разделите на целый день. Следует съедать по 1 чайной ложке пюре каждый час. К применению данных лекарств в коктейле есть такие противопоказания: аллергия на мед, аллергия на лактозу, дети до 3 лет, сахарный диабет, беременность и лактация, ожирение, тромбофлебит, быстрая свертываемость крови, проблемы с кишечником, воспаление поджелудочной. На канале вы можете найти видео о народном лечении различных заболеваний, поэтому не забудьте подписаться.